Честно так, без этого. Добрый день. Меня зовут Николай мне 34 года. Есть, что, мне Ну, получилось так, в 2003 году... Посадили меня на 4 года. И в, этот, в этот год у меня брат тоже сидел. Он нас освободился, и была у нас трехкомнатная квартира. Он освободился, и начал заниматься стрижницей э, квартир ну, родители не снимали в то время, сейчас уже нет, нет ну, в жилых нету. Получилось, что я освободился, остался без квартиры. Все, именно, ну, вчера ушла и отравили мать, потом в счет, ну, как бы, квартиры, он взял машину, и на этой машине через два месяца после смерти матери разрубился. И квартира, ну, осталась. Освободил, без квартиры. Коль, расскажи, пожалуйста, как в будущем находясь ну, в местах лишения свободы, тебя просили подписать документы? Просили, не меня вызывали к оперуполномоченному в местах лишения свободы, но я не подписывал. Он не подписывал и все равно остался его под жилья. Но на сегодняшний день, ну, как вы сами видите, что результат кого, то есть есть работа, черных риэлторов, есть работа нечестных нотариусов. То есть видите, что человек без своего согласия остался. Ну, я вам скажу, так, что это не идентичный случай. Просто поле на сегодняшний день находится в нашем помещении. Пусть это помещение не отапливается еще, пусть ничего, но Николай именно там сейчас делает ремонт, Николай там ложит плитку. И когда мы будем открывать ночлежное отделение, ну вы увидите результат его работы. Алена, пожалуйста, займи место Николая.